На Нікопольському медіа центрі прямий ефір, і я його ведуча Ірина Хвалько. Як ви бачите, сьогодні до студії ми запросили міського голову Руслана Івановича Токре. Доброго вечора, Руслана. Добрий вечір. Наш сьогоднішній ефір буде присвячений відповідям на запитання жителів міста, які надійшли під час під час цих двох днів за телефонами, які ми оголосили в наших газетах. Якщо у вас є ще питання, ви можете зателефонувати до студії за телефоном 42922 і залишити свої запитання нашим помічникам. Отже, ми починаємо. Руслана Івановичу, до студії звернулося більше двох десятків громадян, які скаржаться на те, що останнім часом, коли вони оплачують комунальні послуги, Ощадбанк з них бере додаткові 3 гривні за оплату квитань. Вони дуже просять роз'яснити ситуацію і допомогти у її вирішенні, адже бувають такі випадки, коли платять 12 гривень за послугу і 3 гривні за квитанцію. Це дуже накладно для пенсіонерів. Так, да, дійсно є така проблема. К сожалению, мабуть, є такі моменти в житті, коли можна сходити в отпуск. Так вийшло, що я був в отпуску і у нас. Процесс перехода на единый расчетный центр с участием некоторых банков произошел не так гладко, как должен был произойти. И вопросы документа оборота, может быть, это было кому-то, не знаю, интересно, может быть, это просто не состыковка, но действительно договор не был подписан по определенным причинам. И люди понесли, скажем, такие расходы. Раньше, и это будет и в будущем, я вас заверяю, все расходы по приему платежей. На сегодняшний день э, мы планируем, что это будет во всех банках города Никополя, включая Укрпочту. Все платежи будут приниматься бесплатно. Будет единая система, она уже начинает работать и внедряться полно, э, полноценно. Э, единый расчетный центр. И вот этот э, прискорбный случай, действительно, я приношу э, извинения э, за некачественную работу и представителей счет банка, и коммунальных структур, которые не смогли согласовать свои действия. И поверьте мне, с завтрашнего дня, максимум с понедельника, все вернется на круги своя. предприятия готово платить за квитанции, они платят. Я провел совещание с представителями Сбербанка, у нас полное понимание. Уже, скажем, несостыковки устранены, коммунальные предприятия тоже получили вводные. И все возвращено, и платежи принимаются бесплатно. Обещали мы сегодня до конца дня, я так понимаю, если технически это можно будет сделать в Сбербанке, я не думаю, что это проблема, то с завтрашнего дня все вопросы будут восстановлены. Нет, в кратчайшем случае, я думаю, понедельник вопрос будет полностью закрыт. Поэтому действительно, скажем, упустили момент. Достаточно неприемно. Да, но позитив, позитив, в следующем, что все банки, все банки в ближайшее время, все переходят на бесплатные платежи, никто не будет включать стоимость квитанции, все это будет на себя брать городские власти. Не только там Сбербанк, как это было раньше, там Приватбанк, по-моему, а все остальные там, понимаешь, самые мощные. Сегодня Укрпочта работает с нами бесплатно, то есть это все вопросы отлаживаются, то есть не будет ни одной банковской установки, которая не будет охвачена услугами единого расчетного центра. Дякую, Руслан Иванович. Наступное питание. уже Третій Рік наше місто отримує екологі, так звані екологічні кошти, за, це компенсація ризику за проживання в зоні спостереження Запорізької АЕС. Е, жителі цікавляться, чому кошти, які знаходять до міського бюджету, використовуються не за призначенням і просять роз'яснити механізми роз, розподілення цих коштів. Дуже цікаве питання, адже о, не за призначенням. Расскажите, будь ласка, що є за призначенням, що ні, бо информации інформації породжує чимало домислів. ну, по поводу данного вопроса, это, наверное, все-таки информация, я уже слышал этот вопрос, когда мы в понедельник там, в шестой школе проводили собрание по одному значительному вопросу по птицефабрике. И задавали мне люди этот вопрос, а куда, то есть эта информация, то есть, это взятая средство. Это информацию взяли из газеты, которая опубликовала якобы. Но, опять же, я очень сожалею, что, скажем, пиар газетный преобладает, вопрос как бы, журналистская этика, она как бы уже давно в прошлом. И по сути там сам вопрос это больше скажем, провокационный, информация это провокационная. Деньги распределяются в рамках действующего законодательства. Не за призначением их распределить просто невозможно, потому что казначейская служба не пропускает эти деньги. Что касается призначения, на которые тратятся эти экологические деньги, это мероприятие по подтоплению микрорайона Новопаловка, частного сектора, микрорайона Северный были потрачены, выделены деньги на приобретение новых евробаков, мусорных, сказать, к слову, за которые некоторые, то опять же, последние две недели прошла информация, слухи по городу, что нужно собирать деньги на баки. Но опять же, из той же серии, опять же, это провокация. Ну, мы понимаем, кто это делает, кто хочет дестабилизировать ситуацию в городе. Это абсурд полный, никаких денег, ни за какие баки, все приобретается за бюджетные деньги и в частности за экологический за экологический фонд. То есть там очень много мероприятий. Посадка деревьев, озеленение города. Ну, в общем, такие экологические вопросы. Есть моменты приобретения техники, которая никогда обычно не приобреталась. В прошлом году мы приобрели трактор погрузчик, который сегодня занимается активным вывозом свалок по городу это это да, разрешено поэтому все весь экологический фонд используется по назначению в рамках тех полномочий и которые там и задач которые я только что озвучил очень важных потому что вопросы подтопления на в частном секторе они для людей очень такие знаете кричащие животрепещущие которые требуют решения уже не один десяток лет и сегодня этой работы реально проводятся да они там не совсем удобно с точки зрения проведения там где-то дорогу разрыли там но они проводятся и сегодня реально при запуске системы вода которая в подвалах у людей стояла десятилетиями она ушла то есть система рабочая поэтому вот вот это основная линейная доля экологического фонда который мы распределяли в прошлом году вся информация хотел бы повторить. Это, это неправдивая информация, это, ну, это ерунда, потому что, ну, к сожалению, иногда в газетах у нас кроме э, это, желтой прессы, иногда там кроме пиар-акции уже ничего не увидишь. Уже придумывают, высасывают из пальца для того, чтобы повысить только тираж. Это непорядочно, это неправильно. Вот вопрос уровень доверия средства массовой информации. К сожалению, это как раз те люди, которые должны, обязаны писать правду. Это однозначно ерунда, потому что не за призначением заплатить невозможно государственная казначейская служба платежи не проведет. Дякую, Руслан Иванович. У нас по місту є ще кілька Наше місто останнім часом стало досить мальовничим. З'явилися і зелені зони, де можуть гуляти наші городяни, але ще є місця занедбане будівництво або покинуті будівлі, які знаходяться в жахливому стані. Дуже часто вони стоять розплідниками, де проживають антисоціальні люди, а також там антисанітарія, багато сміття. Жителі запитують, чому не можна взяти ці об'єкти в комунальну власність, провести їх ремонт і, наприклад. Вот я говорю тоже так по улице Станиславского, раздать его жителям, кемнаты жителям после ремонта. Вопрос, все это можно сделать. Два момента. Вопрос передачи в, в коммунальную собственность. Трубный завод нам уже не сколько лет уже по решению суда не может передать. По этому поводу обращения было даже в прокуратуру, неисполнение решения суда уголовное преступление. Вот только недавно мы добились того, что все-таки здание передали в коммунальную собственность. Второй вопрос, проектная документация. И третий вопрос, объем финансирования. Мы сегодня, это, это не один миллион гривен, это очень большие финансовые затраты. Но мы по этому пути идем, и вопрос в ближайшее время, эти вопросы э, как бы мы будем закрывать. В этом году мы планируем, я сейчас не буду говорить конкретику, запустить два общежития, которые у нас сегодня в городе есть и которые не эксплуатируются. Это из тех, которые мы обещали чуть ранее. И вопрос будем заниматься дальше. Вопрос из... Ну, второй путь вы знаете тоже, да, как бы. Первый путь, извините, о котором я говорил, это просто вспомните, 39-й садик еще год назад был таким же объектом, в котором были, скажем, асоциальные элементы, да, правонарушения, и там, ну, лес в центре города, в центре 6-го микрорайона. Вот этот путь, который мы идем. Действительно, 39-й садик это подтверждает. Сегодня это прекрасный садик с качественным ремонтом. Доработаем благоустройство в этом году, и я вам скажу, к лету это будет замечательный, полноценный садик. Что касается, есть, скажем, другой путь, у нас еще есть недострои, да, объекты, которые незавершенного строительства, 14 объектов проведены проверки, 4 бесхозных, сейчас принимаются все мероприятия к забору, до сильности, если там фундаментные работы проведены, их достраивать нет возможности, потому что 20 лет все замачивалось, его работа на начальном стадии. Это на Жуковского помещения, там недострои. То есть они будут демонтированы, разобраны, территория благоустроена, частные выкупленные тоже будут приводиться поставлена задача была еще губернатором Владимиром Вилковым. поэтому работу мы ведем я думаю в этом году мы приступим к демонтажу части объектов незавершенного строительства те которые перешли в частную собственность будут на контроле мы будем ставить задачу привести их или же достроить или же демонтировать и привести в соответствие Дякую, поэтому Дякую, Наступне питання також частково стосується екологічних коштів. Неодноразово ну, і ви повторювали, і депутати про те, що деякі дороги у нас в місті ремонтуються саме за кошти з цієї субвенції. От місці жителі запитують, чи запланований в цьому році ремонт вулиці Херсонської та проспекту трубників. Ну, все-таки перепутали поняття, там, наверное, этого есть Это получая территории, которая находится в 30-километровой зоне от атомной станции. В нее попадает и город Никополь, который получает довольно-таки серьезную субвенцию. Да, эти деньги мы планируем там довести, как раз в основном планируем их на ремонт детских, дошкольных и школьных заведений. Мы их обычно даем, часть идет на жилой фонд, на ремонт крыш и основная тоже идет уклон на дороги. Я в прошлом году понимаю, сейчас есть очень многие критики, там, мы сделали Преображенскую, Шевченко, Усова дороги. А там дороги, конечно, частично, скажем так, э, э, пришли в негодность и по причине тех, кто их делал, и по причине тех, кто по подготовку, там теплосеть провела, вы знаете, там провал из Пошевченко. Но смотрите, я скажу честно, нельзя дороги положить в, э, в сентябре, в октябре тем более. Да, действительно, в этом это должно происходить летом. Что касается дорог, кстати, вопрос очень часто тоже задается мне на личный сайты, и люди спрашивают, которые были уложены Шевченко, Усова, Преображенского, будут восстановлены за деньги тех организаций, которые их ложили. Но вопрос второй. Если бы мы не использовали эти деньги в прошлом году, не использовали, то эти деньги бы безвозвратно пропали. То есть можно было отказаться, да, где-то в чем-то, может быть, технологически мы упустили, но вопрос Субвенция за 10 миллионов, если бы не освоили и не положили эти дороги. Согласитесь, сегодня дороги по Шевченко и Усова очень сильно отличаются от тех дорог, которые были. И мы их сделали. И мы их сделали, это очень важно. Что касается Херсонского, вопрос в этом году при Херсонского будет восстановительный ремонт. Сейчас идет аварийный ремонт, потому что, опять же, температура не позволяет. Там будет латочный ремонт проведен. Что касается проспекта Трубников, то на него основные цели в этом году. Мы хотим в нормальный период летом провести работы, по восстановлению проспекта трубников, потому что в ужасном состоянии центральный проспект нашего города, и мы планируем его восстановить полностью, потому что уже в районе там, технику мелодийского ездить вообще невозможно. Там яма на яме, там уклоны и все остальное. То есть проспект трубников наша важная задача от универмага продолжаем и идем по проспекту Трубников, две полосы мы будем вести полностью замена асфальтного покрытия, замена бордюров. То есть вот это наши планы. Херсонская как и все остальные дороги в городе, будет, как только позволят температуры, как только позволит температуры, мы начнем э, ямочный качественный ремонт. Сегодня идет аварийный ремонт, мы то есть, закрываем ямы счетним э, битумным раствором для того, чтобы ну, максимально сгладить э, ситуацию на дорогах. Дякую, Руслана Івановичу. До нас зателефонувала в студію група активістів селища Жуковського та Північне. Вони занепокоєні ситуацією, а точніше майбутнім будівництвом енергетичної станції, яка працюватиме на біопаливі, на теперішньому птахокомплексі Дніпровський. Ви можете конкретно розповісти, більш розширено розповісти нашим телеглядачам саму ситуацію і роз'яснити жителям. Какая будет их отдали доля? Ну, послушайте, вот жители, по-моему, да, вот от трех районов, там, поселок Чкаловский, Северный и микрорайон Жуковского, это бич, наверное, там уже годы по поводу там, вот этих запахов, которые идут с птицефабрики, по поводу их производственной деятельности. Мы по этому поводу полтора года назад привлекали руководителя этого предприятия, он нам обещал, что ситуацию исправить, никто не исправил. И совсем недавно мы Совершенно случайно узнали, люди об этом спасибо сказали, жители, потому что для них это очень важный и критичный вопрос, что планируется выделение земли в районе, который граничит с нашим городом, под строительство сжигающего там, тепловой какой-то станции, которая будет сжигать и вырабатывать тепло вот этого куриного помета. Ну, с точки зрения того, что я не знаю вообще, кто-то в мире этим подобными вещами занимается, а, а смысл в чем? Это очень очень опасное мероприятие. Во-первых, я говорю о том, что даже запахи, которые будут потом поступать, это, конечно же, не самое страшное. Это канцерогены, которые выделяются при сжигании данных, скажем, отходов производства. Они фактически не улавливаются, насколько мы там знаем, насколько нас уведомили наши общественные организации там экологические, насколько мы навели справки у специалистов. Это очень стойкие мероприятия, очень опасны для людей. То есть фактически Роза ветров, если она довольно часто располагается в сторону города Никополя, что подтверждает постоянные запахи на Чкаловском, Северном и Жуковского по поводу существующей ситуации, просто производственной деятельности, то это катастрофа, знаете, бедствие, тем более это станция первой категории опасности, как сказал сам руководитель этой станции. Нами было создано совещание, принципиально мы получили, скажем, задание от жителей города – Потому что, скажу, первое, кто ощутит это влияние, это будут опять же эти три несчастных э, микрорайона, которые, знаете, стали площадкой издевательства. Птицефабрика, потом отключили у них тепло, я говорю про Жуковского, да, потом теперь еще поставят сжигающий фекальный завод. То есть, вот, ну, знаете, как-то должны прийти там, как бы, ну, вот, честно говоря, бедные люди. Вопрос. И мы приехали, мы власть, мы были выбраны, и я, и депутатский корпус, и люди сказали, Руслан Иванович, то есть мы обязаны это сделать. Получили задачу, собрали совещание, позиция наша категорическая. Мы будем до конца стоять против, мы, если надо, будем обращаться куда угодно, но эту позицию мы выразили на совещании. Пока мы не решим вопрос о переносе данного строительства или его незапрещении в полном объеме, и теперь еще параллельно не решим вопрос вот, это, вот этих неприятных запахов со стороны птицы фабрики в сегодняшней деятельности. При проведении более глубокого анализа там выяснилось еще наличие превышения стоков э, норм по стокам, то есть отравляет нашу воду, то здесь мы будем уже идти до конца, потому что конструктивного диалога нет. У вот вас все должны четко понимать. Деньги не самое главное. Есть люди, и никто не позволит в трех километрах от города, от первого жилого дома, кстати, от села Каменска это вообще километр, ставить подобное производство. Первая категория опасности с такими небес... То есть вы поймите, здесь вопрос нужно понять, что ни один житель города, с учетом тех выбросов, которые там будут происходить, не останется, скажем, безучастным. Те химические реактивы и канцерогены, которые будут выделяться, они будут накрывать весь город. При определенных ветровых условиях вы должны это просто понять. Поэтому это наши дети, это наше будущее. Подобно у нас и так все недалеко в экологическом формате неплохо. И никто не позволит этим вопросам состояться. Мы обращаемся в администрацию и депутатскому корпусу районных, районному совету, я уверен, что мы получим там поддержку и процесс выделения земли мы просто сможем приостановить в данном направлении. Поэтому, но ну, откровенно на совещании мы поняли, что нас обманывали руководство этого комбината, когда говорило, что это передовые опыты других стран. Как выяснилось, мы навели справки, там совершенно другая технология применяется, никто там ничего не сжигает, там идет с использованием воды, там заливка и потом выделение метана, уже метан как газ и потом это все превращается даже в очень, скажем, такие неплохие удобрения, когда это все у нас же совершенно это просто в топку бросить и сжечь куриный помет подстилку, представляете что это такое поэтому однозначная позиция люди сказали свое слово, мы его услышали и наша задача сейчас это выполнять и мы это будем выполнять всеми возможными методами завтра на сессии этот вопрос будет озвучен проголосован депутатским корпусом и я уверен, нас поддержат э, руководители областные, государственные. То есть вопрос приоритетов и позиция Украина для людей, она как раз заключается не в том, чтобы строить заводы по сжиганию фекалий, а в том, чтобы уберечь людей наших. Потому что Украина как раз начинается с каждого человека, с каждого, тем более ребенка, который формируется на фоне этих всех э, химических реактивов, которые будут окутывать наш город. И так нам не сладко живется, у нас своих проблем очень много. Поэтому однозначно мы не отступим и будем биться до конца. Якщо треба, власне, буде в перших рядах зражаючихся. Дякую, Руслану Івановичу. Я нагадаю тим, хто щойно вікно тим, хто щойно вінкнув свої телевізори на Нікопольському медіа медіацентрі прямий ефір з міським головою Русланом Івановичем Токером, і ми відповідаємо на питання жителів, які вже надійшли до нас в студію. Якщо у вас є питання, телефонуйте 42922. Якщо вони не прозвучать в ефірі, міський голова обов'язково їх розгляне. Руслана Івановичу вже практично рік ви ініціювали з депутатським корпусом досить гарне починання стосовно заборони продажу алкогольних напоїв після 22.00. Але факт залишається фактом: алкоголь все-таки продовжують продавати не тільки в розважальних закладах, а іноді навіть в продуктових магазинах. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Скажіть, як її можна прокоментувати? Все время говорили, что власть плохая, власть что-то не хочет. Смотрите, законодательные акты. Первый вопрос, хотел бы обратиться к людям. Опять же, ваша активная, ваша активная позиция. Да, мы понимаем, что сегодня у нас все неблагополучно там, с контролирующими органами. Потому что вы, вы видели этот репортаж, да, когда мы все депутатским корпусом, я лично поездил по этим киоскам, по этим заведениям. Вопрос, туда нельзя ходить, не отпускайте туда своих детей. Одерните своих близких, послушайте, там угроза. Непонятно, что вы пьете, непонятно, где вы находите. Там ужасные вопросы безопасности. Там пожар, вы знаете, прецеденты, которые в мире случаются, это когда выбирают целые дискоклубы. Там ужасное состояние. Вопрос завтра на сессии будет вынесен вопрос о сносе нескольких малых архитектурных форм, которые активно занимаются продажей на Кристалле, в других районах города. О сносе этих заведений мы сейчас будем подавать на налоговую администрацию обращение о, ли, о лицензии, лицензии решения тех, которые нарушают эти запреты. Но, пожалуйста, здесь должна быть нормальная общественная активная позиция. Мы должны вместе с этим бороться. Вы поймите, Руслан Иванович и там 60 нас депутатов в Иконкове, мы не сможем бегать и бегать везде. Первый вопрос, вы сами должны понять. Даже тот человек, который хочет пойти и где-то купить, себе выпить, вы поймите, это же ваше здоровье, сколько людей умирает. Сегодня у нас есть решение сессии, где мы сегодня уже не, уже несколько десятков предприятий общественных, нормальных, где все соблюдены меры предосторожности и безопасности, видеонаблюдения, охранная сигнализация, качество, отсутствие жалоб, уже получили сертификаты и могут совершенно нормальное разрешение, вернее, и могут совершенно нормально работать уже после 10 магазинам нельзя. Бары, рестораны уже получают там, там, например, там челентаны, там даже такие, ну, скажем, приятные... Заведения, где можно действительно там выпить эту бутылку пива. Никто сегодня закон сухой не вводит. Но когда валяется мусор, когда идет правонарушение, когда убийства случаются, когда люди умирают от того, что там им наливают, самогоном торгуют уже все коммунили. Я, конечно, однозначно, тут мы завтра будем заслушать вопросы и э, приглашать, потому что вот этот ресор, это общественный вообще вызов. Человек сейчас официально, то есть пренебрежение о том, что властью. Да, мы готовы с этим человеком поспорить, кто из нас сильнее. Я, может быть, сейчас смотрит наш эфир, я вам торжественно заявляю. Вы работать не будете без документов с нарушением закона и все, что вы делаете. Эта ресора не будет работать, потому что там нет, нет, там нет никаких условий для этой работы. Сегодня в интернете приглашают нам все равно, знаете, поливаете грязью. И мне очень неприятно, что в этом опять же участвуют средства массовой информации. Действительно, может быть, лучше бы сказать, где поучаствовать, провести народные контроли, провести рейды общественную позицию, ведь это же очень правильно. Поэтому бороться будем, боролись. А то, что мы за последний год на 40 процентов уличная преступность снизилась в городе Никополя, так это показатель. А то, что уже два человека, хотя бы один не нашел водку в какой-то момент и не напился, и пришел домой трезвый к семье своей, к детям, это значит мы победили. Поверьте, мы победим полностью. Все малоархитектурные формы, которые являются рассадником, рассадником четко будут прописываться условия при выдаче разрешения на малоархитектурную форму. Будет ограничен срок выдачи разрешения на земельные сервитуты. При нарушении все будет ликвидировано и в при принудительном порядке демонтировано. Закончили играться. Будем дожимать. Каждого. И пока не будем ведем порядок. Поэтому действительно проблема есть. Я призываю всех жителей города Никополя объединиться вокруг этой, вокруг этой проблемы и действительно с ней бороться совместно. Позиция власти категорическая. Мы не приемлем подобные вещи. Сухих законов не будет, но вопрос, все должно быть цивилизовано, должно быть безопасно. І должно бути качественно. Нас інтересують безпечність і качество во ім'я людей для людей. Вот це наша задача. Я буде виполнена. Дякую, Руслан Івановичу. У нас до завершення ефіру залишилось зовсім мало часу. Тому, якщо можна коротко і по суті на, на наступні питання, навіщо об'єднали Автодор з міськ світлом? Адже це зовсім різні організації і в них різні функції. У них одна функция у всех. Я понимаю, что человек, может быть, не знает, а может быть это какой-то провокационный вопрос. Но я вам просто поясню, зачем? зачем их объединили? У них одна функция служить городу, выполнять работу, которая необходима горожанам. Миск Свитла у нас всегда была на протяжении, сколько я помню, проблема с этим предприятием, потому что не выполнялись определенные работы. Сегодня город Тодор – коммунальное предприятие. Для сравнения. Пять руководителей э -э Миск светла получали зарплату равную зарплате 19 рабочих. На сегодняшний день при создании на базе Горавтодора участка по организации освещения города, экономия бюджета, я так думаю, где-то под миллион получилась. То есть миллион гривен, которые не брали люди, все в карманы, там зарплата я сейчас не хочу говорить, по 10-15 по тысяч. Как предприятия которые сидят на, на шее у города. А это теперь только рабочие, которые выполняют свои непосредственные задачи. Да, сейчас будет более настройка работы. Но там транспорт, там бригады и там работа. Позиция наша будет такая. Водоканал, Захидное, объединение, снижение тарифов. Здесь качество работы. И здесь у нас сегодня освободился куча денег. Пять человек имели фонд заработной платы, равный 19 рабочим. Администрация, администрация, директор, главбухгалтер, там, главный инженер и все остальные. Послушайте. У нас командиров очень много, а света нет. А теперь должен быть свет, а командиров должно быть мало. И деньги нужно сэкономить. Этот миллион пойдет на лампы, на свет, на все необходимые мероприятия. И сейчас, насколько я знаю, ситуация потихоньку выравнивается. Там уже остались буквально считанные улицы, которые нужно будет подделать и доработать. Поэтому вот я... А теперь скажите, было ли правильно объединить этого предприятия? А задачи у них совершенно одни. Их все можно объединить в одно предприятие. И директора одного поставить если сэкономить только на директорах 1000 часов в месяц. У них задача служить людям, вам служить и работать для вас, а не пригреться и сидеть зарабатывать деньги. Если у директора коммунального предприятия, не с точки зрения, что обидно, зарплата в три раза выше, чем у мэра. Они изначально всегда были убыточные. Так вы меня обезвините. Так вы сначала хоть сделали что-то, и ничего не работает. Вот это правильная позиция. Это должно быть, тогда это, скажем, разные функции. У нас Не були функції. Дякую, Руслан Івановичу. На жаль, час нашого ефіру завершується. До нашої студії надійшло півсотні дзвінків від Нікопольців. Ви не хвилюйтеся, всі їх, наші помічники записали, міський голова обов'язково їх розгляне і по можливості допоможе у вирішенні цих питань березня в Нікополі святкуватимуть масляно. Це гу... народні гуляння відбудуться о 12-й годині в парку перемоги. Ми запрошуємо Руслана Івановича, а також усіх городян, долучитися до цього народного свята. Дуже гарно приходьте, будуть смачні млинці обов'язково конкурси ви весело та змістовно проведете час зі своїми рідними. Руслана Івановичу, я дякую вам за те, що ви нас відвідали. Думаю, дуже скоро Спасибо ми ще зустрінемося в цій студії. На все добре. Дякую нашим телеглядачам за увагу. Побачимось.